Привет, я Таня, и это самые комплементарные женские ароматы за прошедший год, и я уверена, что в этом году они будут по-прежнему актуальны. Как и в прошлом видео, я решила начать с конца, поэтому обязательно досматривайте, чтобы ничего не упустить. Armani Code Luna. Это сладкий ванильный аромат с цитрусовым характером. Начинается он как раз таки с апельсина или даже скорее с его корки. Хоть аромат и сладкий, но он не приторный. Сладость достаточно умеренная и мягкая. После того, как проходит вот этот взрыв апельсина, аромат начинает становиться более цветочным и мускусным. Аромат очень красивый и интересный, гораздо лучше раскрывается, когда на улице холодно. В раскрытии у аромата очень красивая кожа, нежная и благородная, а уже под конец на коже остается как раз таки кожа, ваниль, бобы тонко и древесные ноты. Аромат не удушливый и не очень сильно шлейфовый, поэтому вряд ли кого-то будет раздражать. Как я уже говорила, больше подойдет для зимы. Calvin Klein Euphoria Forbidden. Это очень сладкий ванильный малиновый аромат с нотками персика. Малина в нем звучит немножко пьянящей, то есть как будто она из конфеты с ликером. Когда малина постепенно сходит, то очень красиво раскрывается пачули и мандариновая корочка. В конце на коже остается мускус и древесина. Мускус, кстати, не приторный и не удушливый. Так же, как и предыдущий, на мой взгляд, аромат больше зимний, ну или же вечерний. Paco Rabanne Black Excess Lexus. Это очень яркий и взрывной аромат, я бы даже сказала, он немножечко сумасшедший. Стартует он с очень красивых специй, то есть аромат такой пряный, но при этом он сладкий и ванильный. Аромат раскрывается красивыми сочными ягодами, но интересно, что эти ягоды пахнут прохладой, как будто их обсыпали снегом. И уже вдалеке мы слышим белые цветы, которые по мере раскрытия становятся все ярче и насыщенней. И помимо этих цветов в нем играют очень красивые виноградные ноты. На мой взгляд, это белый винный виноград. Очень ароматный такой, прям вот сладкий виноград. Когда все эти ноты развеиваются, на коже остается ваниль и древесина. Аромат благородный и интересный. И я уверена, если вы пробовали классическую версию Black Excess, то этот вам тоже должен понравиться. Так же, как и предыдущий аромат, скорее зимний. Thierry Mugler Angel Nova. Этот аромат практически является младшим братом классического ангела, то есть если вы его вдыхаете, вы чувствуете какую-то схожесть, но ароматы между собой не являются близнецами и не сильно-то они похожи. Этот аромат стартует с прекраснейшей ноты малины и личи, сладкого, сочного личи. В отличие от классического ангела, этот аромат более компотный и такой более безрассудный, я бы сказала. Но он стоит этого внимания, потому что аромат действительно очень интересный. На разной коже, естественно, он раскрывается по-разному. На моей холодной коже в раскрытии слышна роза, такая холодная. Хотя я знаю, что на горячей коже эта роза бывает удушливой, поэтому обязательно проверяйте его на себе. И уже под конец от него остается какая-то ванильность и, опять же, древесина. Но при этом аромат не слишком приторный в конце, то есть ваниль она еле уловимая. Если для вас классический ангел достаточно сильно строгий, то попробуйте этот, возможно, он вам понравится больше. Givenchy Ангел и Демон Le Secret. Это свежий цитрусово-фруктовый аромат, который стартует с ярких нот лимона и, возможно, даже какого-то бергамота. Также в аромате очень красиво звучат ноты клюквы или, я бы даже сказала, клюквенного сиропа. При этом аромат ощущается таким акватическим, немного солоноватым и немного воздушным. Ближе к концу в нем начинает ощущаться роза, такая красивая, полностью распустившаяся роза. И уже совсем в финале от него остается такое дерево, ваниль и вкусные пыльные пачули. Для меня это аромат весны или осени, хотя его можно использовать в любое время года.
Juicy Couture Viva La Juicy. Об этом аромате уже, наверное, многого не расскажешь, потому что о нем не сказал только ленивый. Но так уж вышло, что и я о нем расскажу. Это аромат такой компота или даже морса из ягод с цитрусами. Звучит достаточно плоско, не особо сильно раскрывается, но при этом все равно его хочется вдыхать. Он привлекает к себе внимание. Аромат сладкий и при этом нежный, не удушливый. В нем также есть какие-то конфетные ноты, то есть это либо карамель, либо что-то на это похожее. Но мне такие ноты нравятся, поэтому если вам нравятся конфетные ароматы, то обязательно его попробуйте. Для меня это аромат весны или даже лета, но не душного лета, потому что в жару он будет удушающим. Bulgari Tuberosa Mystic. Это невероятно красивый и действительно мистический аромат. Вдыхая его, сразу начинаешь представлять себе какие-то красивые вечерние образы. В аромате очень красиво играет черная смородина, то есть если прям взять ягоды и начать их раздавливать, из них будет выходить сок, и вот этот сок прям вы будете ощущать. Ну и также в нем есть ноты самого листка смородины. Также в аромате слышны ноты дерева, и вот это дерево придает ему такой уютности, что хочется в этот аромат обволакиваться. Вдыхая его, ощущаешь сразу какой-то костер, вечернее небо со звездами. В общем, аромат действительно очень красив. Аромат сладкий, но ни в коем случае не приторный. Его сладость очень нежная и приятная. Также где-то вдалеке в нем слышится тубероза, но тубероза такая, я бы сказала, кремовая и очень мягкая. Пикантности этому аромату придают специи, и где-то вдалеке слышно немного вишню и вишневый цвет. И уже под конец на коже остается ваниль и тубероза. Для меня это аромат, который подходит на все времена года, ну, конечно же, не в жару. Yves Saint Laurent Libre. Он стартует с ноты лаванды, но лаванда здесь не мужественная, а такая очень нежная и приятная. Сам по себе аромат цитрусовый, и больше всего в нем слышится апельсин. Апельсин, смешанный с приятной ванилью. Под конец на коже остаются ноты ванили, мускуса и древесины. Вымоченной такой уже размокшейся древесины, но звучит это очень благородно и красиво. Это аромат роскошной женщины. На мой взгляд, этот аромат осенний или весенний, но если его использовать в небольших количествах, то можно носить и в другое время года. Для лета также будет тяжеловат, потому что он достаточно сильно шлейфовый и тяжелый. Jo Malone Mimosa Cardamon. Это цветочный аромат, такой приятный, теплый и специевый. При этом аромат запудривается и пахнет немного кремом, детским кремом, но не дешевым, а очень хорошим. В нем очень красивая и реалистичная мимоза. Раскрытия в аромате практически нет, поэтому если вы не носите такие ароматы, которые от начала и до конца звучат монотонно, то он вам, скорее всего, не подойдет. Но если все-таки вы его попробуете, то, скорее всего, он вам понравится, потому что аромат очень красивый, уютный и такой вот прям домашний, приятный. Его хочется вдыхать, то есть он сам к себе приманивает. Аромат подойдет под любой сезон. Paco Rabanne Olympia. Это красивый аромат жасмина и других цветов в смеси с цитрусами. Все это невероятно приятно разбавляет нота имбиря, которая добавляет ему такой пикантности, остроты и теплоты. При этом аромат гурманский, и в нем отчетливо ощущается соленая карамель. Хоть аромат и гурманский, но при этом он не приторный. Он звучит достаточно свежо и с нотками озона. Очень красиво играет на коже и постоянно он перевоплощается. Также в нем, кстати, слышится аромат печеньки. Под конец от него на коже остается ваниль, немного соли и скорее даже мускуса. Аромат такой приятный, нежный и обволакивающий. Я уверена, что он понравится большинству. Именно поэтому он сегодня занимает первое место. Я надеюсь, вам понравилась эта подборка. Если это так, то не забывайте оставлять свои приятные комментарии, ставить лайки и, конечно же, подписываться на мой канал, чтобы не пропускать следующие видео. Желаю вам прекрасного настроения. Всем пока!